Всем привет и добро пожаловать на мой АСМР канал. Меня зовут Лина, я психолог, блогер. Мой инстаграм-ник «Психушка плачет». Я рада приветствовать вновь прибывших и особенно рада тем, кто смотрит меня уже давно. А если вы по какой-то случайности забрели на АСМР канал и вам не нравятся успокаивающие ролики, то идите нахуй. Все остальные, с кем мы с вами остаемся, сегодня посмотрят успокаивающий ролик. Я покажу вам свою новую раскрасочку. А еще мы посмотрим зверушек, ушек. И, конечно же, выберем что-то, что я буду раскрашивать. И, собственно, можем приступать. Но для начала я хочу поделиться с вами радостью, что я переехала. И сейчас я сижу на кухне-гостиной своего нового дома, пока кабинет для съемки роликов еще не обустроен. Ну вот, принимаю поздравления и давайте приступать. Давайте начинать. Я покажу, что вообще сегодня я для вас приготовила. Прежде всего, это вот такая коробочка с художественными мелками. Пастельные мелки у меня ассоциируются с детством. Это одно из первых средств рисования, которые у меня были. Я помню, я была очень впечатлена. Эту коробочку с мелками, как и коробочку с карандашами из прошлых видео, подарила мне подписчица в инстаграме, когда я в 2020 году пожаловалась, что хочу срочно рисовать. Есть такая потребность, а все магазины закрыты. И подписчица привезла мне коробочку с мелками, с карандашами, с красками. Привезла свои кисточки и даже листы. Были листы для пастели, листы для акварели. В общем, я все бережно и заботливо храню и иногда использую. Давайте посмотрим, что в коробочке. Да, я вижу, что звякающий звук из-за моего браслетика. Попробуем его перецепить. Открываем коробочку. Тут у нас такая очень мягкая прокладочка. Вот посмотрите, какая мягенькая, какая приятная на ощупь прокладочка. Еще тут котик пришел. Котичка. Попробую сейчас вам показать. Если он придет еще,
Вон он, смотрите. Котичек. Ладно, может быть, он к нам еще придет. Давайте смотреть раскрасочку. Убираем прокладочку. И у нас мелочки. Мелочки. Котичек учится лезть. Котичка. Пойдем, Амир, пойдем. Садись. Давайте покажу вам, какие мелочки есть. Смотрите, это у нас беленький мелочек. Сейчас я котичку возьму. А то он очень хочет участвовать. Сейчас он даже нам поурчит. Да, я знаю, что ты любишь на мне сидеть. Так, кототерапия вошла в чат. Смотрите, мы вот так приспособились. Так, мы остановились с вами на мелочках. Мы остановились с вами на мелочках. Мы остановились с вами на мелочках. Сейчас, когда Амир меня помнет, я буду вам их показывать. Просто очень важно, чтобы котичка как-то уселся, иначе он не даст записывать никакие ролики. Все, ложись. Итак, сейчас, когда Амирчик, когда Амирка улегся, я смогу вам показать мелочки. Как-то буду показывать, видимо, одной рукой. Потому что в одной руке у меня котичка, в другой мелочки. Смотрите. Это у нас белый мелочек. Это какой песочный мелочек. Это желтенький мелочек. Это тоже песочный мелочек. Это желто-горчичный мелочек. Это ухристый мелочек. Это оранжевый мелочек. Сиреневый мелочек. Сиренево-розовый мелочек. Сиренево-фиолетовый мелочек. Фиолетовый мелочек. Холодный сиренево-фиолетовый мелочек. Морковный мелочек. Брусничный мелочек. Теплый, а нет, холодный розово-брусничный мелочек. Мелочек фуксия. Теплый мелочек фуксия. Бордовый мелочек фуксия. Мелочек Тиффани. Мелочек травка. Ну, хотя он какой-то, да, немножко. Не как травка, а как неон, да? Назовем его зеленый неон. А это холодный зеленый. А вот это уже мелочек, как травка. Мелочек, как елочка. Это мелочек, как голубая елочка. Да? Посмотрели мелочки. Теперь давайте посмотрим
наконец-то мы с вами посмотрим раскраску. Амир тоже смотрит раскраску. Давайте посмотрим, какие животные изображены. Да? Итак, это у нас кит. Рисунок выполнен в синих тонах. Тут много оттенков синего. Есть темно-темно-синий. Есть синий-серый. Есть синий, как индиго. Один из моих любимых цветов в одежде. И есть чуть-чуть песочного. Такие бежевые оттеночки. Например, вот этот. Тут глазик чуть-чуть. Вот здесь такие светлые бежевые оттеночки. И немного на носике. Какие тут еще есть у нас зверушки? Это у нас кальмарчики. Давайте приближу. Такие кальмарчики. Хорошенькие, да? На члены похожи. Маленькие члены с ножками. Но выполнены в очень красивых цветах. Кстати, для членов вполне подходящие. Это у нас как называется? Это не морской котик. Напишите, кто знает. Это морж, наверное, да? Это у нас морж. Выполнен в таких коричнево-красных тонах. Здесь видно, что солнышко на него падает. Да, спинка такая оранжевенькая. Это у него подружки. Чайчики, чайчики, чайчики. С оранжевыми ножками. Еще с детишками, да, если вы присмотритесь, то вы увидите пятнистых детишек чаечки. Как вы думаете, как называются птенцы чайки? Чаята? Чайчики? Вот эта чаечка несет рыбку. Интересно, это мама или папа? Кстати, вполне возможно, что это не чаечка, а баклан. Птичка-баклан. Можем с вами раскрасить вот этого моржа. Да, можем что-то еще посмотреть. Еще у нас здесь косаточка. Косаточка, да, или дельфинчик. Наверное, косаточка. Такое яркое, голубое, такое ультра-мариновое море. Ну, здравствуйте, мистер Кот. Яркое море. Тут пингвинчики. Сама косаточка выполнена в таких сине-серых тонах. Очень много синего и серого. Так, котик, дай-ка мне перелистнуть страничку. Здесь у нас снова кит. Да, мы его уже смотрели, как и членики кальмары. В окружении голубой воды. Такая очень приятная картинка. Может быть, ее нарисуем. Еще у нас есть вот такое изображение кита.
Здесь мы уже видим морских обитателей. Это рыбка, еще одна рыбка, еще рыбка и медузочка. Медузочка, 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 медузочка. Можем нарисовать эту картиночку. Это, да, это стол считается. Это у нас дельфинчики. Давайте посчитаем дельфинчиков. Раз дельфинчик, два дельфинчик, три дельфинчика, четыре дельфинчика, пять дельфинчик и рыбочки. Раз, два, три рыбочка, четыре рыбочка, пять рыбочек, шесть рыбочек, семь рыбочек, восемь рыбочек, девять рыбочек, 10 рыбочек, 11 рыбочек, 12 рыбочек, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. В общем, я сбилась. В общем, у нас много маленьких рыбочек и всего 5 дельфинчиков. Если кто-то посчитал всех рыбочек, напишите в комментариях, сколько же у нас всего рыбочек. Вот это знаете кто? Вы не видите, но Амир держит меня сейчас за палец. Вот это рыба-меч. Рыба-меч, у него вот такой рог. Ребята, мне кажется, что это не рыба-меч. Это какая-то рыба-единорог. По-моему, рыба-меч иначе выглядит. Ну ладно, это какая-то рыба-единорог. Ладно, пусть будет рыба-единорог. Я все равно не знаю правильных названий. А еще это как рыба-кит, но почему-то у него вырос такой огромный рог. И здесь мы тоже видим фауну. Это рыбочка, еще одна рыбочка с фиолетовым хвостиком. И еще 3 рыбочки, одна внизу плывет. И здесь мы видим водоросли. Такие коричневые есть, зелененькие. Вот какая-то розовенькая водоросль. Видим крабика. Да, видите уже крабика? Вот он. С лапками, с клешнями, с красной спинкой. И еще один. Это у нас, кажется, рыба-корова. А, нет, это кашалот. Если кто-то помнит, да, как выглядит рыба-корова, по-моему, это не она. Это кашалотик. Он нарисован в более светлых оттенках. Тут есть даже оттенки бежевого кое-где. Вот здесь на мордочке. Кстати, как у рыбы называется лицо? Морда, голова. Не очень понятно, да? Кстати, по-моему, у рыбы все-таки голова, не морда. И вот здесь бежевенькая, желтенькая на спинке и на животике. Тоже в окружении рыбочек.
рыбочка, 2 рыбочка, 3 рыбочка, 4 рыбочка, 5 рыбочка и 6 рыбочка. А здесь у нас, сейчас покажу, зелененькие водоросли. Вот они. Да, зелененькие водоросли. У нас осталась последняя картиночка, и мы будем выбирать, что рисовать. Кстати, мы можем, оказывается, здесь посмотреть, кого я угадала, а кого нет. Моржа. Да? Вот он. Сейчас посмотрю, видно. Моржа я угадала. То, что я назвала дельфинами, это у нас афалины. Да. Вот этот с носом, с рыбой-единорог, называется нарвал. Это я угадала, это касатка. Это у нас горбатый кит. Это у нас белуха. Никакая это не рыба-корова и не кашалот. Стало интересно сразу, как выглядит кашалот. А вот этот, это у нас гренландский кит. Я даже и не знала, что, оказывается, бывает так много китов. Кстати, я, знаете, что сейчас поняла? Что я показала не все мелочки. Но у меня уже терпения не хватит показывать остальные мелочки. Я просто их сейчас открою. Только Амирку спущу с рук. Итак, смотрите. У меня есть еще вот такие мелочки. Так, где есть синие, бежевые тона. И есть мелочки, которые я вам уже показывала. Да, такие. И я придумала, что мы будем рисовать. Какой это у нас был кит, кто помнит? Гренландского кита. Есть образец, по которому можно рисовать гренландского кита. Я буду просто рисовать. Итак, начну с этого моего любимого, очень красивого, яркого цвета. Вообще-то эта бумага не предназначена для рисования пастелью. Ну и что? Хочу — рисую. Моя бумага, мои мелки. Как захочу, так и буду рисовать. Кстати, сегодня я хотела рисовать красками, но не нашла краски. Теперь давайте возьмем другой фломастер, раскрасим спинку. Такая спинка нашего кита. Оттенок такой интересный. С одной стороны синий, а с другой такой холодный, голубой. Пятнышки мы с вами оставим беленькими. Спинку будем докрашивать. Если честно, какая-то фигня, конечно, красить пастелью
на бумаге, которая не предназначена для пастели. Но ничего. Мы с вами этот квест пройдем. Больше так делать не будем. Давайте возьмем теперь песочный мелочек и закрасим животик. И кроме животика, точнее кроме полосочки на животике, закрасим еще брюшко. Так, достаточно нам песочного оттеночка. Теперь возьмем серо-синий мелочек и раскрасим морду кита. Таким цветом здесь нарисуем несколько полосочек. Вот эту центральную полосочку на морде. Она у нас третья снизу. Давайте еще вот здесь у глазика закрасим. Да? Так. Хорошо получилось. Теперь возьмем еще потемнее синий и закрасим вот эту часть, вот эту часть. Смотрите, какой красивый цвет. Обожаю одежду такого цвета. Всегда покупаю, когда что-то встречается. Красиво очень. Давайте вот тут продолжим тоже этим цветом. И вообще все захерачим этим цветом. Ой, какой красивый. Какой насыщенный синий. Такой синий индиго. И вот эту на самом деле полосочку тоже хочется сделать синюю. Вот так здорово получается у нас. Теперь давайте возьмем мелочек посветлее. Так, этот мы использовали? Нет, еще не использовали. И раскрасим оставшуюся часть кита. Заполним им пробелы в нашем рисовании. Надеюсь, что примерно в этом месте вы уже спите под мое монотонное тихое говорение. С теми, кто не спит, мы еще дорисуем. Давайте еще вот здесь этого цвета добавим внизу. Красивый у нас китик. Ой, какой китеночек у нас получился. Хорошенький, да? Вот такой у нас китенок. Теперь давайте возьмем оттенок коричневого. Уже пальцы такие. И добавим, например, вот здесь какой-то темно-коричневый, но ничего. Зато смотрите, как красиво и контрастно смотрится. Я подумала сейчас, что в одежде очень здорово использовать такое сочетание
Пока у меня еще ничего такого нет. Обязательно куплю. Смотрите, как красиво контрастируют вообще оттенки на рисунке. Такой насыщенный коричневый, насыщенный серый, да, серо-синий, даже коричневый. Смотрите, вот с этим оттенком, с бирюзовым, тоже будет супер. Теперь хочется добавить чего-то яркого. Давайте сделаем оранжевый носик. Такой, оп. И хочется нарисовать оранжевый глазик. Добавить немножко оранжевого в плавничок. Да, по-моему, здорово. И оранжевого в хвостик. Ну что не бывает. Как хочу, так и рисую. Смотрите, как хорошо. Сюда еще оранжевого. Да, оранжевого в плавнички. Что еще мы забыли? Мы забыли вот здесь докрасить. Давайте еще вот здесь докрасим. И на сегодня, пожалуй, это будет все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите комментарии. И что ж ты меня так больно дерешь, когда я начинаю говорить? Хватит меня драть, не дери меня. И до новых встреч. Пока-пока. Ой, котичка. Ой, какой у меня мальчик. Какой мальчик. Да. Ой, какой хороший. На голову положу. Все, вот так будем сидеть. Он реально голову сложил вот так в руку. А камеру как будем выключать? Похоже, теперь вам придется слушать урчание кота еще 2 часа. Как жалко котика.